Вчера в шоу большой самолет. Ну давай, Рыжий, лови. Инженер, однако, посетовал, что Apple может разочаровать пользователей отсутствием инноваций. Вполне можно ожидать, что Apple просто будет снимать сливки с существующих рынков, при этом не удивляя потребителей новыми категориями продуктов. Такая опасность существует всегда, но, по моему мнению, такое могло бы произойти, когда компанией управлял Джобс. Прыгай, малыш, прыгай. О том, что делал его в руководстве. И хотя в профессиональной среде Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Джобса сам он, похоже, по этому поводу сожаления не испытывает. Наш союз Ой, хвостенько. очень удачным, думаю. Come on. That's it.